Господа, хотел бы вам сегодня посоветовать очень крутую вещь. Устранение скрипа в панели «Газель». Бизнес. Очень помогает, особенно в дороге, когда вас все напрягает. Вот такое средство. Ну, все знают, ВД-40, да? Вот она. Написано «Устранение скрипа». Короче, упираем его в пластмассовую херню и в панель вот здесь сверху. И никакого скрипа. Четко, как и написано вот здесь в инструкции. Устранение скрипов очень помогает, поверьте мне. Дешево и сердито.